Сегодня мы приготовим невероятно вкусный тарт с грушами, который обладает умеренной сладостью и неповторимым вкусом. Он представляет собой грушевый пирог с песочным тестом, свежими грушами и ореховой начинкой. И что самое важное, его готовить легко и быстро. Для начала в глубокой миске смешайте размягченное сливочное масло с сахаром и небольшим количеством соли. Состав и количество ингредиентов вы найдете в описании под видео. Затем введите одно яйцо и постепенно добавьте муку. Замесите тесто. Оно не требует долгого перемешивания, как только соберется в шар, этого вполне достаточно. Распределите это тесто по форме диаметром 26 см и сформируйте бортики. Уберите форму с тестом в холодильник на 20 минут, чтобы тесто хорошо застыло. Теперь перейдем к начинке. В миске смешайте сметану любой жирности, сахар, ванильный сахар, немного соли и 3 яйца. Добавьте цедру одного лимона, чтобы придать начинке аромат, и аккуратно взбейте массу венчиком. Затем в эту смесь добавьте измельченные орехи по вашему выбору и немного муки. Перемешайте все ингредиенты и отставьте в сторону. Теперь перейдем к приготовлению груш. Очистите их от кожуры, разрежьте пополам и удалите сердцевину. Нарежьте груши тонкими ломтиками, стараясь сохранить их форму. Подготовленную форму с тестом заполните приготовленной начинкой и аккуратно выложите половинки груш по кругу. Выпекайте тарт в разогретой духовке при температуре 190 градусов в течение 35 минут или до появления румяной корочки. И вот готово! Грушевый тарт – это исключительное лакомство, приготовление которого простое и быстро. Песочное тесто служит отличной основой для сочных груш и ароматной ореховой начинки. Остается только дождаться, пока тарт остынет, и наслаждаться этим великолепным пирогом. Приятного аппетита!